В общем, хочу рассказать одну историю. Ну, вообще поделиться. Вообще пишите комментарии, прав я или не прав. Ну вот, снимал я сейчас, как я рву грибы, просто срываю их просто с корнем. Вообще раньше все говорили, что грибы надо собирать, чтобы вот подходишь, нашел гриб и срезал его, чтобы не нарушать грибницу. Но у меня насчет этого другие мнения. В общем, я в основном раньше ездил в Кирилловское на полигон, в Заходское. Потом стал ездить за Осястрой, в Доможирово. В общем, далеко я ездил на своей машине. Это сейчас я обленился, потому что здесь, ну вот такие грибочки. В том году я за 20 минут 3 ведра набрал таких грибов. Но, видимо, конкуренция увеличилась. Людей стало больше, видимо. Пронюхали это место грибное. Стали ходить сюда. Еще больше народу. Ну вот не успели. Не успел я собрать. Сейчас режу, пожарить. Ну вот я хочу рассказать такой случай. Как-то мы поехали в Кирилловское на полигон. Ну и полигон закрыли. Там танки стояли, бронетранспортеры, танки, солдаты стояли. Ну не пустили. Да вообще никого там, грибников, не пускали. Ну и что, мы решили поехать вокруг глубокого озера. Там такой есть поселок грибное. Очень хорошее тоже место, там бор хороший. Туда мы постоянно тоже ездили. Ну вот, не доезжая к Грибного, мы там по лесу ехали, останавливались на машине и выходили, искали грибы. И в одном месте мы как-то ехали по дороге, остановились и пошли искать грибы. И там какой-то свал, канава какая-то огромная. И в этой канаве просто завал деревьев, куча деревьев было, валенных деревьев. И среди этих валенных деревьев там просто море этих опят было. Опят там было столько, просто завались. Я даже не собирал эти опята просто на земле. Их было столько этих опят, что ужас. Я не заморачивался, а просто к дереву подходил, вот так рубил там, чуть ли не топором вот так вот рубил их. Набрали 2 мешка картофельных. Ну куда нам это? Плюнули и поехали дальше. Ну мы хотели в основном собирать белые, красные. Ну вот здесь мы собирали колпаки, а тут наткнулись на опят. Кучу собрали опят. Я к чему говорю? Что вот на следующий год, когда наступила осень, и я вот когда ездил на метро на работу, смотрю, люди продают грибы. И пошли опята. Женщина постоянно продавала каждый день опят. Ну я, естественно, вспомнил про это место. Там у меня забитая точка была в навигаторе. Ну, я обычно всегда забиваю точку, где нахожу грибы, и навигатором забиваю, чтобы потом голову не ломать. Где это находится? Примерно место знаешь, лес одинаковый, а вот навигатор всегда спасает. В общем, естественно, я всю ночь не спал. И мы поехали за опятами. Приезжаем на это место. По навигатору прибегаем. Ни одного гриба, ни одного опенка. Но вот в том году мне было не собрать их. Даже это было просто невозможно собрать всех этих опят. Сколько там этих опят было? Просто ужас вообще. Я не знаю, там не представляю. Там не вытащить их было. И вот на следующий год ни одного опенка. Вообще ни одного. Мы там обошли лес. Я даже гриба, нормального гриба не нашел даже. Ни подберезовика, ни подосиновика. Никого. Ничего там не было. Потом тоже вот такой случай интересный. Поехали мы как-то в Доможирово.
Приезжаем туда. Там тоже едешь по дороге по лесной. Едешь, смотришь заезд. И на машине заехали туда. Нашли полянку, остановились. Чаю попили, там бутербродики, туда-сюда. Настроение хорошее, солнышко светит. Ну и зашли в лесу. Там такой лесок интересный был. Болотце такое небольшое, маленькое болотце. И в этом леске было куча черноголовиков. Просто куча. Они просто вот кучей стояли. Хоть косой коси. То есть вытащить их было просто нереально. Вообще. То есть бессмысленно было все эти грибы вытащить. Это столько было там черноголовиков, что просто обалдеть. Ну, мы набрали, сколько смогли унести там. Загрузили все это в машину. Ну, мы-то вообще туда приехали за белыми, за красными. Ну вот. На следующий год я решил поехать в это же место, в Доможирово, посмотреть на эти черноголовики, как они стеной стоят. Полянами просто. Все вот так было усеяно ими. И хорошие такие, дрёные такие черноголовики, такие дубовые. Не червивые, ничего. То есть обалдеть. Знакомых с собой взял. Показать место. Ну, приехали мы туда, на эту полянку. Также бутербродики, чаек. Включил я навигатор. Место это. Ну и заходим в лес. А в лесу ни одного гриба. То есть вообще, хоть бы один черноголовик был. Ни одного вообще. Вот так вот. Вот и делайте вывод. А все говорят, что надо вот, нашел гриб, надо обязательно срезать его, чтобы грибница не испортилась. Все это ерунда. Я считаю, что это все чушь. Сегодня он растет, а в следующем году может быть вообще не быть. Эти грибы растут уже в другом месте. Так что все это ерунда. Так что пишите комментарии, у кого какие мнения есть по поводу этого. Ну, я очень много лет ездил за грибами. То есть я грибник со стажем. Это сейчас я вот обленился все вот тут поблизости. Вот наберу сейчас себе, пожарю, и мне хватит этого. Так, в принципе, мы постоянно собираем их. То есть, если вот каждые выходные там, даже хотя бы по ведерку набрать. То есть, в холодильник уже грибы не вмещаются. У нас даже еще пару пакетиков осталось с того года еще. Замороженные. О, какой грибочек. О. Хорошие грибочки. Чем они плохие, эти грибы? Ну, красноголовик, да. Ну вот красноголовик, возьми красноголовик. Он точно такой же вот дубовый, вот возьми красноголовик, только у него шляпка красная. А это черноголовик. Он черненький. Какая разница? Тот же самый гриб, только это черноголовик, а тот красноголовик. Они красивее, конечно, но что поделаешь. У нас только такие растут здесь. Других нет. Вот. Бегал я там в одном месте. Искал, так и не нашел ни одного белого не попалось. Ну я вот заходил в лес, уже все, уже люди уже с грибами уже возвращаются. И все. Уже ничего. И, то есть все уже собрали. А много ли тут людей-то надо? Прошелся и все. И ничего нет. Вот такие дела. Фу. Сейчас пожарю грибков с картошечкой. Чайку попью. Заварю чайку со смородиной, со смятой. Красота. Вот в Карелии, да, в Карелии там грибов, конечно, тьма. Там эти красные, белые,
Вообще обалдеть. О, какой черноголович. Чем он хуже красноголовика? Такой же гриб, как красноголовик. Но он дубовый такой. Вот таких, только такие бы собирать бы и все. Осталось картошечку почистить. На костре с дымком сейчас пожарю грибков. Красота. Погода отличная сегодня, вообще шикарная. Повезло, дождя нету. Все эти дни у нас в Питере постоянно дожди шли. Вообще просто обалдеть. Круглосуточно. Я вот сейчас ходил по лесу за грибами. То есть чувствуется, что воды очень много в лесу. Даже вот на те кочки, которые я ходил за грибами, позапрошлые выходные мы были. Кочки вообще там были сухие. Сухо было вообще. Там как бы кочки и такие канавки. А канавки все были сухие. А сейчас лужи там. Там сейчас только в болотниках ходить. И вот на этих кочках там растут черноголовики. Но вот красных я не видел. Хорошие маховички там такие вот. Тоже попадались, такие дубовые. Но в этот раз мне ничего не попалось. Ну, видимо, уже все собрали уже. Кузнечики запели. Красота какая. Кузнечики поют.
Ну что, будем пробовать? Готово. О, отлично. Ну вот, наконец, моя картошечка с грибками поспела. С пылу, с жару, с дымком. Красота! Сегодня эти грибки росли здесь, недалеко, в лесу. Только-только росли, я их бац и сорвал. Такая обалденная вещь на костре. Затушились, не оторваться. Надо попробовать. Песня. А чаек-то какой? Домашний. С мяткой, со смородиновым листком. Так что всем хочу пожелать хорошего настроения, чтобы у всех была такая возможность приготовить на костре картошечку с грибами. И всем желаю хорошего настроения. Пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Это был тот самый дядя Ваня.